Интимное сообщение Порошенко опубликовано в сети. Бывший президент Украины Петр Порошенко трогательно обратился к жене, чтобы сделать интимное признание. Лидер партии «Европейская солидарность» воспользовался публичной страницей в социальной сети. После позорного провала во время второго тура выборов президента Украины, когда Петра Порошенко поддержали менее четверти избирателей, он все же решился остаться в мире большой политики. Теперь шоколадный король заседает в Верховной Раде во главе собственной партии «Европейская солидарность». Одновременно с этим Петр Порошенко не забывает о поддержании собственного образа, для чего он использует не только те или иные политические события, но и семейные, глубоко интимные отношения. Так, на своей странице в Facebook, за обновлениями которой следят почти 2,5 миллиона человек, он трогательно признался в любви к жене. Политик решил рассказать, как прошло их первое романтическое свидание. Будущие супруги отправились в кинотеатр на фильм «Ромео и Джульетта». «С тех пор для меня этот фильм и музыка из него стали символом нашей любви», — признался Петр Порошенко. Внимание на экран! Политик добавил, что уже в тот момент знал, что встретил любовь всей своей жизни. Он признался, что в момент написания этого интимного во многих смыслах сообщения также слушает музыку из фильма. «Ведь 35 лет назад в этот день Марина сказала мне «да», сделав самым счастливым в мире человеком», — подчеркнул Петр Порошенко. «Люблю тебя, моя родная. Люблю крепче с каждым днем». Обратился он к жене через свою страницу. Послание Петр Порошенко сопроводил слайд-шоу с фотографиями, на которых он позирует с супругой. Спасибо за просмотр. Подписывайтесь на наш канал, ставьте лайки и оставляйте комментарии. Далее в программе. Сын Рудковской в пух и прах разбил обидчик. Юдашкина выставила на показ свою огромную тыкву. Чуть не подрались. Навка устроила перепалку с известной журналисткой. Бывший солист группы «Корни» откровенно рассказал о продажности. Сорока пятилетняя женщина трудной судьбы, иссохшую Бузову облили помоями. И многое другое.